Сейчас разогрелся этот агрегат. Сейчас должно бомбануть. Ждем. Еще нет. Сквозь работал. Индикатор не горит. Дай мне еще один сделаем датчик. Давай. Позвони, но все знаем. А здесь, кстати, не слышно звонков. Что, я слышу. Нет, здесь в этом помещении надо звонки ставить. Ага. Делаем проверку тепловых датчиков. При срабатывании датчика должен загореться вот этот LED. Вот есть его. Все, LED загорелся, тревога есть.